Всем привет! Поговорим про ритм. Если вы никогда не занимались музыкой, то из этого видео вы узнаете, что такое ритм, каким он бывает и как записывается в музыке. Если вы профессиональный музыкант, то рекомендую обязательно досмотреть это видео до конца. Вы узнаете про ритм что-то очень неожиданное. Например, как он связан с аккордами и интервалами. Итак, возьмем один звук. Какие характеристики он имеет? Длительность. Вне зависимости от того, какой звук мы выбрали, он может звучать долго, а может коротко. В обычной жизни длительность мы измеряем секундами или минутами. В музыке время звучания фиксируется с помощью нот различной длительности. Целая нота звучит какое-то определенное время t. Половинная – ровно половину этого времени, то есть 1 целая равна 2 половинам. Четвертная – половине половинной, восьмая – половине четвертной и так далее. Раньше использовали ноты и большей длительности. Бревис – двойная целая, лонга – 4 целых, максима – 8 целых, но сейчас такие длительности почти не встречаются. Что делать, если нам нужна длительность, которая не кратна 2, например, 1/3 или 1/5? Для этого используют специальные длительности – триоли и квинтоли. Из всех этих длительностей можно составить самые разнообразные ритмические фигуры от простых и ровных до весьма замысловатых. Как видим, для нот используется деление или умножение на 2 исходные целые длительности. Но чему же равна эта исходная длительность t? Это определяется таким понятием, как темп. Иногда он задается строго, например, 120 четвертных в минуту. Это означает, что в минуте должно быть ровно 120 четвертных нот. Или 60 половинных, или 30 целых. Значит, целая должна длиться 2 секунды. Чаще темп задаются описательно, например, умеренно, протяжно, скоро. Другим свойством звука является высота. Звуки бывают низкие и высокие. Высота определяется частотой колебания струны или частотой колебания столба воздуха в трубке, если мы говорим о духовых музыкальных инструментах. Чем больше колебаний в секунду совершается, тем выше мы слышим звук. Например, нота ля первой октавы звучит на частоте 440 Гц. Это означает, что за секунду струна делает 440 колебаний. Герц – это единица измерения частоты. 1 Герц – это одно повторение в секунду. Заметим в скобках, что на самом деле у ноты ля на частоте 440 звучит только основной тон, а есть еще обертона, которые звучат на частотах 880, 1320 и так далее. Частота обертонов кратна частоте основного тона, то есть больше в 2, 3, 4 в целое число раз. На обертонах строится практически вся музыкальная гармония, но об этом у нас на канале множество роликов. Сейчас мы на этом останавливаться не будем. В нотном тексте ритмическая составляющая обозначается формой ноты, а звуковысотное положением этой ноты на нотном стане. Кажется, что ритм и звуковысотность — это два принципиально разных аспекта музыки, как цвет и линия в живописи. Но это не так. Разница между ними связана исключительно с нашим восприятием. Вот смотрите, слуховой диапазон человека примерно от 20 Гц до 20 тысяч Гц. Это означает, что если в секунду происходит от 20 до 20 тысяч повторений, то мы способны это идентифицировать как звук с определенной высотой. Если же число повторений меньше 20, например, 5 повторений в секунду, то мы воспринимаем это как ритм. Давайте перейдем эту невидимую грань. Возьмем простой ровный ритм. Его частота 2 Гц, 2 звука в секунду. Теперь послушаем, что будет происходить, если мы будем повышать частоту. Примерно в этом диапазоне отдельные ритмические удары начинают восприниматься как непрерывный звук. Здесь расположена нота ля, самая басовая клавиша на стандартном фортепиано. На самом деле этот переходный диапазон между ритмом и звуковысотностью, когда мы слышим и то, и другое, довольно широк. В самом нижнем регистре человек с трудом определяет высоту звука. Примерно отсюда начинаются самые низкие мужские голоса, так называемые бас профунда. Здесь расположены самые низкие женские голоса, контр-альто. Вот мы дошли до звука ля первой октавы, который звучит на частоте 440 Гц. Можно повышать частоту и дальше. Мы перейдем в высокий регистр, а затем в ультразвук, колебания которого мы не услышим. Во-первых, потому что наше ухо не способно их воспринимать, а во-вторых, потому что стандартные акустические системы не способны их воспроизвести. Насколько же далеко друг от друга ритм и звуковысотность в реальной музыке? Как мы выяснили, нижний звук на фортепиано — это ля субконтрактавы, звучащий на частоте 27,5 Гц. Звуки ниже практически не используются. То есть в области звуковысотности реальное ограничение — это примерно 27 повторений в секунду. Насколько же высоко забирается частота ритма? В интернете можно найти множество роликов, где гитаристы ставят рекорды по скорости игры. Скорость достигает и 20, и 24, и даже 30 нот в секунду. Если мы послушаем это исполнение, то убедимся, что распознать звуковысотность нот уже довольно трудно. Но важно другое. Есть примеры, где диапазоны ритма и звуковысотности реально пересекаются. В обычном случае, если ритм существует на частоте порядка 1-2 Гц, а средний музыкальный диапазон порядка 250 Гц, то несложно посчитать, что ритм от звуковысотности отделяет примерно 8 октав. Другими словами, если мы возьмем какой-то звук или сочетание звуков и понизим его высоту на 8 октав, то вполне можем получить ритмическую конструкцию. И наоборот, ускорив ритм в 200-300
300 раз мы получим какой-то звук или сочетание звуков. Мы уже видели, что получится, если ускорить ровный ритм. Мы получаем одну ноту, так называемый монохромный звук, без обертонов. Но мы можем взять такое сочетание ритмов. Например, первый ритм будет на частоте 1 Гц, а второй на частоте 1,5 Гц. Если первый мы ускорим до ноты до, то второй ускорится до ноты, которая будет в 1,5 раза выше, то есть до ноты соль в той же октаве. Из такого сочетания ритмов мы получили интервал квинты. Поскольку любое сочетание звуков — это соотношение их частот, замедлив их, мы получим некоторую ритмическую структуру. Попробуйте угадать, какому интервалу соответствуют вот такие ритмы. Правильные ответы вы найдете в описании к видео. И еще вот такой странный ритм. Если вы смотрели наше видео про мажор и минор, то знаете, во что он ускоряется. Если нет, обязательно посмотрите. Не будем спойлерить. Если у вас есть вопросы по ритмам, оставляйте их в комментариях. Если вам интересно, как устроена музыкальная гармония, смотрите наши предыдущие видео. В них мы научно разбираем, как формируется музыкальная гармония, какие законы ей управляют и как она может развиваться в будущем. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь. Впереди будет много роликов про научное понимание ритмов и не только. Спасибо, что смотрели. До встречи!